Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Национальный лидер туркменского народа совершил рабочую поездку в город Аркадаг. Вице-президент по лечебной деятельности благотворительного фонда посетила несколько медицинских учреждений Ахалского вилаята. Футбольный клуб «Аркадаг» пробился в финал Лиги вызова АФК и другие новости. Национальный лидер туркменского народа, председатель Халк-Маслихаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов посетил город Аркадаг, где провел рабочее совещание с вице-президентами благотворительного фонда по оказанию помощи нуждающимся в опеке детям Огулджахан Атабаевой и Реджепом Базаровым. В ходе встречи вице-президенты отчитались о недавней деятельности фонда и обсудили перспективы его развития. Огулджахан Атабаева предложила ряд инициатив по совершенствованию системы здравоохранения страны, внедрению передовых методов и цифровых технологий в медицинские учреждения. Реджеп Базаров выдвинул предложение организовать визиты членов правления фонда в зарубежные страны, начав с Республики Узбекистан. Гурбангулы Бердымухамедов одобрил эту инициативу, подчеркнув важность международного сотрудничества и обмена опытом. В этот же день вице-президент по лечебной деятельности благотворительного фонда Огулджахан Атабаева совершила рабочую поездку в Ахалский вилаят, где посетила несколько медицинских учреждений, специализирующихся на лечении и реабилитации детей. В ходе визита Атабаева ознакомилась с работой реабилитационного учебно-тренировочного комплекса, многопрофильной больницы и Центра охраны здоровья матери и ребенка региона. Особое внимание было уделено современным методикам восстановления здоровья детей с ограниченными возможностями и созданию необходимых условий для их гармоничного развития. Посол Туркменистана Ата Аннаев встретился с директором Управления международного культурного сотрудничества Министерства культуры и СМИ Хорватии Аней Елавич для обсуждения культурного взаимодействия между странами. Стороны рассмотрели возможность проведения Дней культуры Туркменистана в Хорватии, а также организации мероприятий в рамках 300-летия со дня рождения Махтумкули Фраги. Туркменская сторона пригласила хорватские делегации принять участие в международных фестивалях, проводимых в Туркменистане в текущем году. Посольство Китая в Туркменистане совместно с Национальным институтом мировых языков проведут тематическое мероприятие, приуроченное к 16-му Международному дню китайского языка. В рамках программы для гостей будет организована выставка, посвященная китайской культуре. Особенностью мероприятия станет прямая трансляция конкурса ораторского мастерства на китайском языке и культурных выступлений. Северные регионы Мьянмы, еще не оправившиеся от недавнего разрушительного землетрясения, столкнулись с новым стихийным бедствием – сильным наводнением. В городе Мандалай, втором по величине в стране, улицы оказались под водой. Здания, пережившие подземные толчки, теперь не выдерживают напора водной стихии. Проливные дожди, сопровождающиеся градом, обрушились на этот регион Юго-Восточной Азии именно в тот момент, когда население только начало приходить в себя после катастрофического землетрясения. Сейчас тысячи людей, лишившихся жилья, вынуждены искать укрытие от непрекращающихся дождей. По прогнозам метеорологов, ливни в регионе продолжатся еще как минимум сутки. Мировой рекорд стоимости коктейлей теперь принадлежит Дубаю, где напиток был продан более чем за 42 тысячи долларов. Коктейль был приобретен в результате аукциона, стартовавшего с 16 тысяч долларов. В создании напитка использовались редчайшие ингредиенты, включая специально разработанный бренд текилы, созданный эксклюзивно для этого события. Особую ценность представляли винтажные бокалы «Бакарат» 1937 года выпуска, ранее хранившиеся в музее. Представитель ресторана подчеркнул, что бокалы были специально доставлены из Парижа и никогда ранее не использовались. Счастливая покупательница получила их в качестве памятного сувенира. В тот же день в Дубае был представлен и самый дорогой безалкогольный коктейль стоимостью более 3000 долларов. В его составе свежая клюква, мята, гранатовый сок, морская соль и съедобное 24-каратное золото. К напитку подавались изысканные закуски, а также декорированные съедобным золотом. Футболисты Аркадага победили со счетом 3-0 кувейтский Аль-Араби в ответном полуфинальном матче Лиги вызова АФК. Встреча состоялась в среду на стадионе в Умном городе. Дубль в составе победителей оформил Шаназар Тыркишев, еще один гол на счету Алтамурата Аннадурдыева. В первом матче, который прошел 9 апреля в Эль-Кувейте, подопечные Владимира Байрамова уступили со счетом 0-2. По сумме встреч Аркадаг пробился в финал Лиги вызова АФК. Финал турнира пройдет 10 мая, соперник Аркадага определится 17 апреля. Место проведения решающего поединка пока не определено. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.